Хорошо, я включаю. 10 что? Один мышап? Нет, один мазелов. Мазелов 10 мышапов. Let's go. Так, хочу мышапы-то смотреть. А мышапы со мной будут, нет? Не будут. А что, наконец, не только... Мы это увидим. Рома катит, это уже хребет на инвалиде. Твои девчонки бога считают, вас защищают. Их единственный тут перед Родиной, это Рошек. Так что, это же все гномы со золотом. Как тебе летят без стоя, лежат от самого дебола. Мы вот тогда на атомном стриме суперзвезда. Но ты против Москве, мы с вами верим слезам. Я знаю пенис большой. Я знаю пенис большой. Я помню пенис большой. Я помню пенис большой. Не только мы это увидим. Рома катит, ты тоже хаймит на инвалиде. Твои девчонки боком считаются, защищают их единственным. Ну это так все. Так что, ведь это же все гномы за золотом. Как тебе летят беспулины, а там собрание слова. Ну вот я тогда напахал на стриме суперзвезда. Ну ты против Москвы, а Москва не верит слезам. Хотя в конце неплохо. Батарейка со золотом. Я помню пенис большой, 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 большой. Я помню пенис большой, я помню пенис большой. Это что такое, я, блядь, я один не знаю, что это типа за трек. Такое вообще существует? Это хуйня вообще полная какая-то. А, это та-та-та-та, та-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 та. Я понял, ну, блядь, мышап говна просто, блядь. Я помню пенис большой, я помню пенис большой, я помню пенис. Блять, по-моему, есть уже мышап такой, кстати. Я больше с картины кору, блять. Я знаю пенис большой, я знаю пенис большой. Я помню пенис большой, я помню пенис большой. Алёша, Алексей, мой самый лучший друг. И даже если ты не говоришь мне слов. Алексей. Я помню пенис большой. Я помню пенис большой. Я помню пенис большой. Я помню. Не, ну он, короче, что-то через раз, да, попадает прям, вот чтобы разрывное было. Думал, ты Танян, но нет, Коля, ты клоун. Попытайся для прикола жать друзьям руку. Они выебались в кремах за сутки. Эй, Коля, заводи машину хайпа. Все вокруг хотят шоу, дайте нам кайфа. Эй, Коля, дай им на полку. Лишь бы популярный, но хули полку. И никто ведь не узнал, что мы творим. Бесконница, блядь. Закончив стрим. Алёша, Алексей, мы самый лучший друг. И даже если гей, не говори мне вслух. Алёша, Алексей, ты самый лучший друг. И тепло наших тел убьёт нас этот гендом. Хочу вас гайкать, уже неправильно видно. Ебёшься в камня, ведь ведь чупер-пап. Ведь не представил картину, твой бьем реконфуз. Она хочет резинку, твой чистоту. Бля, ну слушайте, что-то через раз, да? Ну тоже разрывное, конечно. Батарейка лучшее, что я слышал в этой жизни. Блять, полностью плюс. Батарейка это единственное, с чего я тут выпал прям как черт последний такой.